Вот и настал ответственный момент конкурса на лучшую организацию воспитательной работы и жилищно-бытовых условий. Давайте узнаем, какую оценку поставит конкурсная комиссия нашему 4-му общежитию. Этот конкурс проводится уже 21 раз. Его организаторами является Республиканский комитет профсоюза работников образования и науки РФ, а также Совет ректоров вузов РБ. С каждым годом приоритеты конкурса расширяются. Жителям общежития создаются комфортабельные условия для учебы, досуга и спорта. Улучшаются жилищно-бытовые условия, включающие реконструкцию актового зала, ряда комнат, спортзала и буфета. Неудобства, происходящие в процессе изнурительной работы, затмеваются перед большими надеждами на успех в столь масштабном мероприятии. Я горжусь, что живу в 4-м общежитии. Это, на мой взгляд, самое лучшее общежитие нашего университета. Я думаю, что у нас есть все шансы победить в этом конкурсе. Конечно, значение этого конкурса очень велика, потому что улучшают условия в общежитии, украшают. Хотелось бы отметить, что вот наконец-то здесь доделали такой уже завершающий ремонт. Уже есть какая-то законченная такая картина. Я думаю, что студентам тех факультетов, которые здесь живут, должно быть приятно, что у них есть такой дом, что здесь у них душевно, тепло, и студенческий совет, который делает все для того, чтобы организация студенческого самоуправления была на определенном уровне, тоже, наверное, большая похвала им. Ребята молодцы. Проводится это не первый год. Мы каждый год участвуем. Есть условия. Подряд, скажем, одно и то же общежитие нельзя выставлять. Дважды обязательно надо менять. Это заставляет вузы так или иначе уделять разным общежитиям внимание. И ремонты там делать, и в порядок приводить. В этом конкурсе учитывается не только внешний облик общежития, но и внутренняя структура организации жизнедеятельности студентов, так как большую роль комиссия отводит работе студенческого самоуправления. Участников будут оценивать по 10 критериям, и с каждым годом эти требования становятся выше. Комиссия работает с полной отдачей, проверяют комнаты, душ, актовый зал, спортзал, коридоры и даже бережное отношение всех жильцов к своему общему дому. Мы надеемся, что наше 4-е общежитие займет свое почетное место. Энжа Ибрагимова, Лиза Маркова, специально для Правком ТВ.